Даже здесь, в Нидерландах, мы иногда слышим сирену, когда вот отдыхаем в лесу, перед костерком. В мирной стране происходит сирена. Это достаточно... Первое время, когда я приехал с Украины, меня это очень сильно пугало. Я 3 месяца жил в Польше, и в Польше работы с мотокосами, скажем, траву косить, они где-то часов в 5-6 начинались, а не в 7, как обычно. И когда мотокосы запускались, я выбегал на балкон, ну как выбегал, так сидишь, куришь на балконе, глаза вверх и ищешь дроны. Жена говорит, мы еще тогда вместе были, говорит, я первый, говорит, месяц тоже, говорит, выскакивала, говорит, дроны искала, говорит. Настолько мозг уже был адаптирован к тому, что такой звук мото идет, это дроны летят на тебя. После 1,5 года, как я пробыл в Сумах, мозг адаптируется к дронам. То есть, в принципе, да, посмотрел, о, не видишь, ну и здорово. Вот, потому что эти здоровые дроны, я не помню, как они называются, но несколько раз я видел, как они пролетали в мой город, Сумы, и было достаточно жутковато за ними наблюдать. Вот. А сирена здесь это наоборот хорошо. Сирена здесь происходит каждый первый понедельник нового месяца. Это проверка системы оповещения на случай наводнения. То есть, как бы, первое время мы не могли понять, что это такое, что каждый понедельник сирена с утра, в обед. Оказывается, по всем Нидерландам включается в один момент. Это проверка системы безопасности страны. Это очень хорошо. Вот, так что вот так вот. Лежим мы, отдыхаем. Сегодня последний денек. И скоро я отсюда покину свои джунгли. Поэтому я очень в хорошем расположении духа. И, наверное, пришло время покидать это прекрасное место. Вчера меня увидели местные жители, что я выходил из своих джунглей. Вот, а люди знают, что тут олени живут. Вот, и сегодня молодой человек с такой интересной прической, тоже как у меня, затянутый хвостик. Он только волнистый, не совсем кучерявый, волнистые волосы. Пышная такая бородочка. Приятный молодой человек. Тоже пацифист, борец за животных. И он пришел узнать, а почему такая дорога здоровая, протоптана среди камышей. И увидел меня, но мы с ним поговорили. Он спросил, почему я здесь. Я объяснил, почему я здесь. Говорю, администрация меня выгнала. Он говорит, да. Я говорю, а что? Он говорит, чего? Я говорю, да, администрация хэк, сумасшедшая. Я говорю, не понимает, что делать. Он говорит, да, это, говорит, они могут. То есть он тоже не любит администрацию. Вот. И говорит, давайте воды дам, если тебе надо. Я говорю, да нет, мне поедет, если будешь в магазин ехать, лучше йогурта купи. Я говорю, я до 3 часов здесь, и потом вот я должен уходить. Я буду уходить, уезжать в другую область. Вот. Сегодня я еду, сейчас только встреча пройдет в 3 часа. Сейчас у меня 10:30. И я встречусь в 3 часа дня с кураторами, которые хотят мне помочь. И после этого я собираю вещи и уезжаю. И у меня возникла новая идея своей поездки и, в принципе, своей жизни, что у меня немножко планы жизненные меняются, все меняется, и скорее всего, что мой путь пройдет не нога.
и не на Утрих, а немножко в другом направлении. Вот. Но я об этом хочу подумать еще по дороге. Вот. А пока я сейчас наслаждаюсь. Сегодня утречком было сыро, прохладно. Вот я развел костерок специально для этого. Еще табачок подсушить, потому что он набрался влаги. Вот. И я буду сейчас собираться. Я уже в дороге, я уже в пути. Единственное, что основную часть пути я пройду ночью. Вот. Может быть, ночью где-то остановлюсь, посплю. А так, чтобы... Я хочу видео сделать, когда я ехал сюда, Комен. То есть Эмен с Воля я ехал. У меня есть много видео на старом канале, я есть «Строю мир». И я сейчас хотел бы сделать видео in Common, то есть уезжаю, out Common, уезжаю, ухожу. Вот, именно ухожу, я отсюда ухожу, я не бегу ничего, я хотел бы здесь остаться, но если я даже продолжу здесь поиски работы, возможно, что я ее найду. Но а зачем нужно уже мне? Вот, я хочу не то, что... Я хочу гораздо большего, чем просто просидеть в одном месте, перерабатывая мусор. Я и так буду его перерабатывать по дороге. Вот. А сейчас у меня очень хорошая задумка поездки, но я расскажу об этом чуть позже. А пока увидимся. До новых встреч. Все будет гораздо интереснее и интереснее. Вот. Увидимся. Канал Точка. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите вопросы. И люди, чем можешь, помоги от души. В описании я оставил номера карт. Пожалуйста. Увидимся. Люблю вас. Пока.